Израиль, 2019 год. Добро пожаловать в предсвадебную суету еврейской семьи! Но нет места чувствам. Договор решает судьба Розы Коган и Мойши Розенберга. Вы таки помните наш давний договор о свадьбе дорогих детей, Лев Моисеевич? Ну как не помнить, Сара Маркровна, ведь это наш давний договор. Так рада долгожданной свадьбе. А я таки не рада, мама. Мойшу не люблю. Не беда, я все-таки уже люблю его наследство. Вот и пришло время объединить две истинно еврейские семьи. Хава Нагила. Да, Авраам, после свадьбы мои родители собираются снять недорого квартиру для нас. Так и снять недорого квартиру в Хайфе можно только на фотоаппарат. Тьфу, Авраам, друг, сыграешь нам нашу любимую? Так и за вашу плату? Конечно. Свадьба. Но вот вопрос, как мне любимую Еву забыть и начать все с нуля? Как говорил Моня Шниперсон, начать жизнь с нуля легко, сложнее выйти из минуса. А вот и твоя невеста идет. Встречай. Look at me, I'm a beautiful creature. I don't care, but my modern sound preacher. Welcome boys, so much noise I will teach ya. Boom, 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 ram, bam, bam. Hey, I think you forgot how to play. My tattoo was running away, the Bobby got something to say. Hey, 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 my summer says leave me alone. I'm sick and I can't get you home. You're stupid, just like you're smart. I'm not your toy, not your toy. Stupid boy, I'll take you down, I'll make you watch me. Dancing with my dog, don't let my dog fuck at me. I'm not your toy. Boom, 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 boom
Господа, а что вы ждете-то? Фаршмак-то уже закончился.